Об истории лицензионного реестра, я не знаю, насколько вам это будет интересно, но раньше вы заполняли другие формы. И в принципе эти формы, ну скажем так, какая-то информация у вас была, но и что-то было в электронном виде, но это была такая, мягко говоря, мертвая информация. Вы сверяли то, что вы подавали в бумажной форме, смотрели с тем, что в электронном, двойная работа была для вас, двойная работа для нас, и очень бы хотелось от этого уйти. На сегодня, помимо того, что вы заполняли, это все равно не было связано с практикой, потому что структурное подразделение комиссии, к сожалению, до сих пор на сегодня ведут базы данных, так называемые, если их можно так назвать, в редакторах Аксессексе. И сами от руками забивают о вас данные, кто у вас там специалисты, какой у вас уставный капитал, коды ДРП и так далее, и так далее. И всю эту информацию, которая нам потом будет необходима для того, чтобы понимать, сколько субъектов на какую-то определенную дату было на рынке, сколько субъектов нулировали, чтобы хотя бы давать какую-то статистическую информацию. Но то полной полная информация, которую вы подаете вот вы в бумажной форме, у комиссии она, к сожалению только в бумажной форме. Тут говорится также об истории вот этого первого лицензионного реестра, хотя это уже была третья попытка, но это, по крайней мере, уже была какая-то база, которая висела на сайте, и вы уже что-то заполняли, и формально что-то в электронной видеокомиссии было. Но поскольку эта программа оказалась, мягко говоря, не очень удобное в исполнении. Помимо этого поменялись лицензионные условия порядок выдачи лицензии. А программисты, которые впроваживал этот программный продукт, к сожалению, уже нет. Естественно, некому было этот программный продукт вести дальше. А причина создания теперь этого нового лицензионного реестра, что у комиссии появилась, слава богу, возможность, есть программисты, которые могут разработать такую автоматизированную систему. И я хочу сказать, что это довольно сложная система, и нашим лицензионным реестром может заниматься третий программист. И, естественно, поэтому, может быть, вот так оно как-то идет не очень быстро, и каждому программисту нужно объяснять нюансы фондового рынка, связок и так далее. Но вот сейчас я так надеюсь, что нам повезло. Значит, Основная цель этого реестра все-таки для вас, тут написано несколько вещей, оптимизация, это такие модные слова, удосконалония, но основная все-таки цель перейти на электронный документооборот. Хотелось бы, чтобы все-таки все эти дополнения, которые вы заполняете, которые подписывают ваши руководители, вы шли к нам с электронной цифровой подписью, чтобы ни вы не сидели, не щелкали, ни мы не сверяли документ бумажный, опять-таки с документом электронным. Но для начала, поскольку все, все происходит в этой жизни постепенно, придется нам проводить двойную работу и вам заполнять сначала в одном виде. На сегодня оно даже не распечатывает, насколько я знаю. Естественно, я надеюсь, что все, что вы заполните, вам не надо будет делать это дважды чтобы все было доработано, все эти документы распечатаются, и пока вы их подпишете. А уже следующим этапом мы будем вносить изменения, опять-таки для того, чтобы ввести электронную цифровую подпись, надо внести изменения в нормативные документы. То есть как только мы увидим, как заработает лицензионный реестр, как только у нас будет накоплена информация на то, что мы себе предполагаем, около 80% рынка, по крайней мере, хотя бы заполнит этот реестр, тогда мы уже будем параллельно носить изменения в нормативные документы и вводить электронную цифровую подпись. Не исключаю, что может быть использована, естественно, эта подпись, которую вы подаете по административным данным, но этот вопрос еще пока не рассматривался. Если, конечно, будет такая база данных у комиссии, то у нее, естественно, появится и больше возможностей отслеживать из собственников, как прямых, так и до последних контролеров и выхода удерживающих, анализировать информацию, если эту систему связать будет система права применения с аудиторскими компаниями, которые ведут, обслуживают вас и как аудиторские компании, и как бухгалтера, которые работают у вас, сертифицированные специалисты, естественно, картина будет более ясная. Ну и я надеюсь, что тогда, когда этот программный продукт будет введен, мне очень хочется верить, потому что это уже не первая попытка, что у всех будет облегчена жизнь. На сегодня я знаю, что возникает очень много проблем с заполнением форм. Если действительно есть какие-то проблемы, у вас сейчас есть какие-то наболевшие вопросы, вы эти вопросы присылаете в саморегулирующие организации. Помимо этого, если кому-то повезет, то они могут даже достучаться до управления информационных технологий вам ответят. И эти же вопросы также с вами работают наши сотрудники отдела лицензирования. Вы всегда можете позвонить 254 25 65. И к каждому, насколько я вижу, как у нас сотрудники работают, очень подробно объяс, объяснять, что куда надо заполнять, где останется птичка и так далее. На сегодня также комиссия уже подготовлена почти, почти, не до конца. Потому что идут изменения в колонках, в додатках и так далее. Видеогид по заполнению этого документа. Вот когда будут доработаны все колонки программистами, будет видеогид, который будет подробно объяснять. Мы уже пытались его запускать, по крайней мере, там несколько додатков, мы его сделали, где по каждому полю человеку вам объясняет, что вам надо делать и что вам нужно писать и в каких случаях. Я думаю, что этим видеоидом, и когда уже будет все закончено, у вас вообще не будут возникать проблем с заполнением додатков э, лицензионного реестра. Пока мы вас просто просим, просим обкатывать реестр, потому что если вы не будете его заполнять, мы не будем понимать, какие дырки нам закрывать и что нам объяснять программистам. Поэтому все вопросы, которые возникают, звоните, пожалуйста, либо саморегулирующую организацию, либо нам по телефону. Мы, это, мы, эти все данные накапливаем, некоторые даже пишут письменно. И со всем этим ездим к программистам, я же говорю, по два разных людей. неделю. вопрос да. по поводу вот, разбивки на, торговца и на депозитарное учреждение? То есть, получается, мы его сейчас заполнили, да, вот полностью по депозитарному Две заявки отходить. вы имеете в виду, да, да, две заявки. Вот как там, Бага... как разбить, Бага... получается, да, то, то, то есть... Еще да, на самом деле сейчас есть такая проблема, то что надо сначала заполнить, допустим, хранителя, да. только после того, как его втянут, заполнить торговца. Разработчику надо время для mm -hmm. того, чтобы это привести в соответствие, чтобы можно было подавать одновременно две заявки. Mm -hmm. Нет, на самом деле разработчики, я звонила вот неоднократно говорю, они объясняют, тоже берут трубки, то есть это все понятно, просто. Эм, вопрос такой, что вот, мы заполнили по тех полностью все додатки, то есть получилось, слава богу, да, то есть, а теперь нужно будет подтверждение лицензии по торговцу заполнять. Да. Как это, то есть там будет, там будет ну, в будущем будет вот разделение, просто да, будет, да, вот, когда, когда вы вашу да. вы начинаете заполнять той датой, которую вы подаете по торговцу, начинаете заполнять либо договаты до А, то есть те же додатки да. самые, ну, а, то есть когда подтвердили вот по да, да. Говоря, по вы торговцу, сразу же увидите в окошечке лицензия, вы увидите свои лицензии по хранительской деятельности. И эти же датки просто редактировать на торговец. Да, вы редактируете их, а, заполняете заявку, мы втягиваем вас как торговец, вы увидите в окошечке лицензии, свои лицензии по деятельности с торговлей ценными бумагами. И дальше вам открываются еще следующие окошечки, заявок о переоформлении, о аннулировании выдачи дубликата, то есть это все после того, когда вы увидите свои лицензии, в лицензии, лицензию. лицензию да. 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 да? Да, да. Получается так, что те юридические лица, которые э, зарегистрировались дважды, допустим, торговцы заполнили информацию, подали заявку, и хранители, то того, кого впервые тянут в эту систему, присвоит ему лицензию, вот того будут и тапки.

Подождите, что значит вы даете логин и пароль? Эта информация ну, что, носится есть... только вами. Почему? Ну, почему потому. Что... Почему? Почему у вас же была старая база? Я можно было бы перекопировать на новый сайт, вы просто подправили. Понимаете? Нет, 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 что вы не, знаете, да, да. не... Да. нет, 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 и, навсегда, и потом перед Технологически, вот, вернее, вот я хочу знать, это Старая база это, это другой программный продукт. Я раз пять повторила, программист бежал. Нельзя на старый программный продукт наложить новый. Хорошо. Поймите. База данных я еще раз объясняла. Вы меня плохо слышали, извините. Мы ведем ее. В Эксесесе в и в Эксеселе это база данных надо дослушайте, которая вводится человеком руками. Понимаете? А ручной способ введения, он может иметь ошибки. Это, во-первых. Во-вторых, есть еще, действительно, еще одна база данных, если вам интересно. Это лицензионный реестр, который комиссия подает в Держпредприемство по их формам, по совершенно другому программному продукту. У нас дубляжи идут. И вы не можете себе представить, какая нагрузка даже для сотрудников комиссии вести их кучу, этих баз данных, причем в ручном режиме и по разным формам. А то, что вы вводите извне, так это же та же система, мы же говорили об электронном документообороте. Это ваша ответственность, вы вводите эту информацию и вы будете под ней подписываться. Поэтому программный продукт разрабатывается, чтобы вы выводили информацию извне, так же, как и административные данные. Вот и все. Ну, ну, так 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 вам же нельзя. Мы хотим сделать, мы просим у разработчика сделать такую систему, чтобы кабинет был один, но в кабинете потом кабинет двоился на, как на отдельно, двое, отдельно да? на торговца, отдельно ну, на строителя. Да? да, да. да. Привет. я, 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 я прошу не прощения. Вот вы не задаете правильные вопросы, вопросы, только вот не тем, кому надо. здесь, нет, людей, которые разрабатывают продукты, нет людей, поверьте, которые принимают решение о модели его имплементации. Да, <связь> <связь> то есть, как бы, эти люди точно так же, как и мы с вами, да, то есть, пытаются вот, в поставленных условиях выполнить поставленную задачу. Поэтому вопросы правильные, но эти вопросы к тем людям, которые принимали такое решение ранее, или к тем людям, которые имеют на сегодняшний день полномочия изменить эту процедуру. Вот они, их здесь нет сейчас. Но мы обязательно к нему родимся. Можно комментарий к этому? Ну, смотрите, получается, что мы сейчас продолжаем делать ту ошибку, которая ни кем, не нам... Кем-то до этого было сделано, но мы продолжаем ее исправить. Почему нельзя принять решение? О том, что реестр сейчас не работает, официально э, уведомить всех, ну, всех наш, нас вот этих людей, что он не работает в тестовом режиме. Заключить договор э, с партом, например, потому что эта ассоциация никуда не девается. Это не, про, не, не программист, который забрал чемодан и уехал. Парт у нас есть, и я надеюсь, надеюсь будет. Поэтому я, как участник, готов дополнительно заплатить ПАРДу тысячу гривен, например. Может больше. Потому что программный, продукт, программный продукт требует денег. Для того, чтобы продукт был качественный, надо за него заплатить. Потому что наши программисты все работают на западной компании, получают деньги больше, чем мы с вами здесь присутствующие. Поэтому он стоит дорого. Но это продукт, который будет сделан один раз, он будет протестирован, а потом введен в эксплуатацию. И, и нас обяжут это, его э, выполнять, тогда будет наказан. А сейчас мы, получается, мы занимаемся, э, простите, ерундой. И 12 лет проработав в ценных бумаг, я понимаю, что профессия не та, детям рассказать нечего. Да и вообще. Еще, если мы хотим что-то улучшить, почему не начать с простых вещей? Стоит ящик на первом этаже в комиссии, куда мы бросаем письма наши, документы. Это документы, это не письма, это документы. Для того, чтобы получить тестативный номер, раньше звонили, нам отвечали. Сейчас надо приехать, потому что мы в Киеве, мы можем приехать, узнать номер. Ну, элементарные вещи, но с этого надо начинать, улучшение. А мы говорим про директиву ЕС, конфликт интересов. Ну, скорее, я я, я, я же начинал с того, что вот на сегодняшний день ну, у меня лично сложилось... Впечатление, уже, да, сложилось впечатление, что вот, типа, ну, новый состав, которые... Абсолютно ориентированные на рынок, и вот такие вещи они сделают, поверьте, но какое-то время им нужно. А по поводу ящика, мы тоже уже сказали, по поводу окошка, там где выдаются сертификаты, еще когда ставили это окошко, я возмущался. Почему она на такой высоте и такого размера? Ну сказали, что такое купили в Мэнта мы меньше с вами соприкасаемся. Не, ну, а... это борьба а такой... с а Не должно заставлять тебя ставить такую позу, чтобы получить сертификат. поэтому есть, есть переборы на местах, конечно, да. Но, это ненормально, да, то есть, ну, и я, я более чем уверен, что вот текущий состав руководства комиссии, то есть, ну, поверьте, очень Ориентированные на рынок люди, люди с рынка, которые понимают и попробовали эту ситуацию с другой стороны забора, да, то есть как бы, ну, нужно какое-то время да, для того, чтобы что-то делать. То есть, как, понимание того, что нужно делать, вот у меня тоже ощущение абсолютно как бы, идентично тому, чего мы от них не ждем. Поэтому э, с ящиком мы уже сказали, да, то есть ну, это, Они это еще не еще... сделано. По поводу... По поводу... При остановлении вот, с этим правильным продуктом, мы об этом говорили. Вот, я не знаю, как Ири... Ирина Игоревна к этому отнесется, да? но Ираклий сказал, что этого сделать нельзя. То есть нельзя перестать его заполнять, потому что когда мы его заполняем, мы выявляем ошибки, которые потом исправляют программист. Но один торговец, один банк, один еще кто-то. Пускай заполняют и неправильно. тестируют. Неправильно. Поэтому мы предложили пилотный проект, когда мы выделим с вашей помощью 10 людей, у которых немножко больше времени или желания, да, которые это оттестируют. И потом, когда будет все готово, тогда уже все будут на готовый продукт. Уже, уже наши коллеги из депозитарных учреждений такой вопрос поставили, можно а мы уже обратились в комиссию по этому Еще два более сложных еще комментария. проблема еще существует, вот мы пытаемся развивать фондовый рынок, мы в СОД вступали очень долго, да? сейчас мы приводим все к директиву ЕС, мы тоже этим процессом занимаемся. Это основная э, деятельность комиссии. Но то, что с 2007 года по 2015 уже у нас э, масса э, э, дефолтов, которых никто не видит. У нас масса выводов активов с, с эмитентов, с корпоративных, но ну, нормальных бумаг. Когда-то в 2007 году, когда немцы приезжали покупать банк Форум, они открыли мой портфель там было 800 миллионов гривен, приличные названия, хорошие там, Citycom, например. Я считал, что это, ну, что это качественный портфель. Они открыли, почитали, посмотрели, сказали, Jungle Bonds, то есть мусорные бумаги. Я в то время возмутился, и прошли там время, и с этого портфеля там, 15% мы потеряли. И это были такие злостные неплательщики, которые действительно кидали Инвесторов они выводили активы, и при этом государство ничего не делало. Да. Мы подавали этот вопрос на ассоциации... Э, э, oui. ОАИ. Мы писали в прокуратуру, мы подавали в, в милицию, в, в комиссию писали. Приходили одни отписки. Вот это основная проблема. Мы хотим развивать э, э, доверие к фондовому рынку, а мы не начинаем с простого. У нас нет черного списка этих людей. Кто это делал? No, uh... Дальше. Э, э, продал, ну, вторая проблема. Э, вот база данных, где мы подаем нерегулярные данные, каждый торговец, вот то, что мы начинали, с чего вот сегодня говорить каждый должен следить за тем, чтобы договор был вовремя заключен, оплачен, подавать, беспокоиться. Ну, ну бойко -то, то в этом отсутствует, потому что все сделки проходят через депозитарий. Почему депозитарий не может эту базу предоставлять комиссии, фискальной службе публично ее оприлюднивать? Зачем мы, каждый вот, из, из нас тратит свое время работаем на то, чтобы э, ну, технически что-то заполнять, что уже прошло э, в электронном виде? Почему? Потому что переход право собственности не равно выполнению такого. Есть решение в этом все просто. Запретить вообще э, сделки со строчками платежа. Не надо. Нет. И, и запретить, вот мы тоже слушали сегодня расчетный центр, где сказали, что нашли решение того, что с одной стороны выступает торговец, с другой стороны выступает фонд. Ну, юрлицо, не торговец, фонд. Я считаю, что это, э, что это надо запретить. С двух сторон должен быть торговец, который отвечает за эту сделку. Потому что все мусорные схемы... Пожалуйста, один торговец есть, там фонды и все это мы с этим живем, мы это закрываем, закрываем это глаза и потом мы придумаем, как решить эти сложности в расчетном центре. А то, что расчетный центр это док налог, мы ну молчим. Вот и все. Ну, на самом деле очень важные глубинные вопросы. Начну с конца, или сначала, я знаю по поводу черного списка. Ну, не совсем корректно, да, то есть как бы так его называть, хотя все наши проблемы они от того, что мы не исполняем то законодательство, которое у нас есть. Мы подаем справку о так называемой бездоганной деловой репутации. А вот эта справка меня всегда смешит, это все равно, что написать справку о том, что ты не женат на всех женщинах Украины. Да, то есть я сам себе пишу о том, что я молодец. На самом деле вот информация о том о деловой репутации там бездоганная она или просто хорошая или уже сомнительная или вот совсем такая, которая нельзя при которой нельзя работать на фондовом рынке. Вот справка есть, а механизм ее оформления как бы отсутствует. Поэтому тут решается все просто, решается через сертификацию физических лиц. Если мы вспомним э, ситуацию с Фойлом, то э, руководитель компании Фойл, который, от, от лица которого списывались бумаги, некто Тарасов, да, который получил ключи в НДУ даже, он даже никогда не получил сертификат комиссии по ценным бумагам как специалист. То есть мы сдаем справки о том, что мы приступили на работу, уволились, если не вовремя сдали, заплатим еще штраф потом в будущем. Uh, профучастники об этом сдают. да, то есть как бы работает целая система, которая на самом деле неэффективна. Вопрос только в том, что эту систему нужно сделать эффективной, да, то есть и наличие сертификата uh, вот это, нет, извините, в той системе, которая есть сейчас, она не спасает. А uh, в системе, которая в которой сертификация это не то, что еж... раз в три года сбор денег, да? а на самом деле а на самом деле процедура, которая является допуском на рынок, да, то есть как бы она бы решила эту проблему. Что если э, компания там, грубо говоря, кинула, да, то ну, это же не юридическое лицо кинуло, конкретные люди, да, то есть там уполномоченные, где можно посмотреть должностные инструкции, да, сделать вывод, кто нес ответственность. И это был умысел или это была халатность, ну неважно, что это было. Но в результате Такое лицо никогда ни при каких обстоятельствах не должно в последующем быть ни сотрудником, ни учредителем, ни, ни бенефициаром профессионального участника. И тут я абсолютно согласен, что если мы хотим вернуть доверие к рынку, то и инфраструктура должна пересмотреть свое отношение к этой ситуации. Поэтому такие предложения мы уже пять лет инициировали перед комиссией по ценным бумагам отказаться от этого налога э, на обязательное обучение, как оно называется. Да. То есть я, э, мне уже стыдно, я уже последний год уже не, не хожу на эти курсы в качестве преподавателя, что мы все с вами встречаемся и хихикаем да, дружно. Ну, что нам расскажет? Поэтому мы этот вопрос тоже уже задали комиссии и тоже получили э, уверение в том, что этот формат это Процедуру нужно пересмотреть. и Комиссия тоже как бы, в новом составе понимает, что это нужно делать, и она тоже будет это делать. А то, что касается, вот я потерялся в втором вопросе. А, ну да, это было по поводу должностных лиц, вот, которые не должны приходить черная метка и деловая репутация. Вот тут то, что я хотел сказать. Остальные вопросы, ну предмет того же как бы, желания и возможности э, нового состава. Вот еще раз, очередной раз говорю о том, что вот мы увидели в этих людях лиц, лицах, в этих людях после вот ни одной встречи уже с момента их назначения прошло там чуть больше недели, да, мы уже трижды встречались в разных форматах. То есть э, комитет, комиссионный, да, вот последний первый в новом составе, поверьте, на нем было столько людей, никогда столько не было. Работа идет, но как бы не сразу не так быстро. Лицензионным а, реестром закончили? Нет, сегодня? Нас просто выгонят, коллеги. А, я, я не извинился перед вами, у нас нет кофе в наших мероприятиях, потому что нам тоже тяжело, мы экономим. И а, зал у нас до, до часу, да? До часу проплачен. Поэтому я хотел бы таки, дать возможность закончить лицензионным реестром, если мы если не закончим, не закончим. Значит, повторяется потому что мы обратились с тем, чтобы ввести режим тестового эксплуатации там, для выделенных юзеров да, и остановиться. И когда комиссия скажет, что все готово, тогда будут это делать все уже. С этим мы обратились, как будет реакция комиссии, любая, или позитивно, или негативно, мы вам сообщим. Ну, это, конечно, общее Общая наша тематика уже исчерпана. Я благодарю вас за то, что вы нашли время поучаствовать в нашем мероприятии АФП ПАРТ. Я напоминаю тем представителям, членов ассоциации АФП, что сейчас идет общее собрание письменным путем в завершении процесса. Объединение, то есть это как, последний фактический шаг, это присоединение АФП, юридическое присоединение АФП, -ПАТ, мы получили согласие антимонопольного комитета, и те, кто принес эти а, бюллетени, то, пожалуйста, их отдайте Дмитрию. Ну и еще раз всем спасибо и с уверенностью завтра в завтрашнем дне. Всем нам удачи.